в сети так что это не так как сегодня будем как запах и стрем и как все у нас в воде так что сейчас мы заковорили все Музыка сейчас мы как бы будем делать какой такой я только что из школы прошу выйти как бы сейчас пойдем на кухню как раз здесь бананки Главное приезжать на приезжать и сегодня будем играть в игру под названием никакой. Ха, Ха, я пождил по чем нам придумать

Сегодня мы будем говорить о моих лучших друзьях. Мой лучший друг Женя, мой лучший друг Леша, мой лучший друг Кирилл. Прости, Женя, дети, это как бы... Ладно. И еще мой лучший друг, это... Я там все, себя... шутка. Так что Женя, его черты добрый, отличивый. Ну, нашка бывает... Ну, скромненький, не то, что как бы не материться, ну и Леша. приходим к Леше. он отличный друг, и как и Женя отличный друг, Лёша он смешной, он меньше нас всех в этой банде, Женя 11, не 12, а Лёша 10, да, он и он любит играть в игры, и также он хорошо играет в блокаду. Приходим к Кириллу, Кирилл мой друг по школе. Хороший, хороший друг, но не так уж я так честно сказать, что хороший бьет. Но, ну, не такой сильно хороший. И мне, ну, в принципе, есть еще такое зрение, что он меня защищает от всяких школьников. И, ну, я, конечно же, обо Пикап мастер. Вроде пикап. Девушка, как дела? Можно тебя выйти? Нет! Что? Можно тебя какая тут у нас встретимся. Да, Короче, ну, с вами был, с вами был, как всегда, канал Пихиньков, мистер Пихиньков, и всем, нет, еще не пока, а с так что музыка вначале будет новая, и я сейчас буду, каждой серии будет новая музыка, попрощу, по... мне подсказывают Богин Гейм. Богин Геймс. Да, Богин Геймс. Шелки, Это Женя мой друг. Ну, как бы. Короче, подписывайтесь на него, на канал подписывайтесь на мой канал. У меня есть в аннотации. Нет, у меня есть в аннотации на моем канале. И у меня он еще у меня есть на Мэйли Шасенчике ВК. Вы знаете, Ид, и мои имя. Ваня Пехеньков. Мэйки Картинка Фроста и там друг Евгений. Или же Евгений, короче. И все. Всем пока. До новых встреч. Всем пока.